Данный урок составлен по новому учебнику 2024 года. Автор Калашникова, издательство Алматы Кітап. Сәлем досым, орыс тілін үйренуге менің каналыма қош келдің. Ал ендеше бастайық. Урок номер 3. Человек и природа. Адам және табиғат. Ты научишься читать и понимать текст, участвовать в речевой ситуации, согласовывать словопризнаки со словами-предметами. Матынды оқып және түсініп үйренеміз. Сатысы мен сынесінді сәйкестіріп үйренеміз. Упражнение 1. Послушайте стихотворение Леонида Дайнеко. Придумайте заголовок. Чтобы послушать стихотворение, наводим телефон на QR-код, запускаем видео и слушаем. Я для вас это уже приготовила. Давайте послушаем. Есть на земле огромный дом под крышей голубой. Живут в нем солнце, дождь и гром, лес и морской прибой. Живут в нем птицы и цветы, весенний звон ручья. Живешь в том светлом доме ты и все твои друзья. Теперь попробуем перевести его на казахский язык. О чем же там говорится? Жер бетінде үлкен үй бар. Көк төбенің астында. Онда күн, жаңбыр, орман және теңіз әуені өмір сүреді. Онда құстар мен гүлдер тұрады. Көктемгі ағыстың сыңғыры. Сен де сол жарық үйде тұрасың, және сенің достарың да сол жерде тұрады. Запоминаем новые слова. Гром, найзағай, морской прибой, теңіздің соқпа толқыны, звон ручья, жылғаның сылдыры. Произносим правильно. Обратите внимание на эту рамочку. Пишется солнце, произносим солнце. Пишем все, произносим все. Пишем дождь, произносим дождь. И выполняем задание. Можно озаглавить «Природа – наш дом». Упражнение 2. Составьте словосочетание слово-признак плюс слово-предмет. Что дает природа человеку? Слово-признак – это сын есім, слово-предмет зат есім. Екеуін сәйкестендіріп, сөз тіркесін құрастырамыз. Природа дает человеку что? Свежий воздух, вкусные фрукты. Воздух – слово-предмет. Воздух какой? Свежий. Свежий – слово-признак. Фрукты – слово-предмет. Фрукты какие? Вкусные. Вкусные – слово-признак. Природа дает человеку полезные овощи, солнечный свет. Овощи – слово-предмет. Какие? Полезные – слово-признак. Свет – слово-предмет. Какой? Солнечный – слово-признак. Упражнение 3. Прочитайте отрывок из рассказа «Девочка и верблюжонок». Что слышала девочка в желтых песках? Много удивительного находила девочка в этих местах. Кругом желтый песок. На нем не растут ни деревья, ни цветы. Когда в Кызылкумы прилетает ветер, песок начинает двигаться и становится похожим на желтое море. А еще пески умеют петь. Девочка однажды слышала этот звук, похожий на тихую мелодию. Попробуем перевести на казахский язык, чтобы вам было понятно. Бір қыз бұл жерден көптеген таңқаларлық нәрселерді тапты. Жан жақта сары құм бар. Онда ағаш та, гүл де өспейді. Қызылқұмға жел соққанда құм қозғала бастайды. Және ол сары теңізге ұқсайды сол кезде. Ал құмдар ән айта алады. Бір күні қыз мұны естіді. Тыныш әуен сияқты дыбыс шықты. Енді тапсырмаларын орындайық. Произнеси правильно. Желтый. Желтый. Пишется ё, говорим о.
Мелодия на казахском «Әуен». Что слышала девочка в желтых песках? Почему пески поют? Девочка слышала звук, похожий на тихую мелодию. Пески поют, потому что ветер их начинает двигать. Создается звук, похожий на мелодию. Упражнение 4. Подберите к слову предмету слово-признак. Составьте правильные словосочетания. Біз қазір тағы да сөз тіркесін құрастырамыз. Зат есіммен сын есімді сәйкестендіреміз. Песок какой? Желтый. Море какое? Желтое. Звук какой? Тихий. Мелодия какая? Тихая. Упражнение 5. Разыграйте диалог. Что нового вы узнали? Я живу в поселке Пакшы. Мы часто ходим к поющему бархану. Поющий бархан? Почему его так называют? Потому что бархан умеет петь. В солнечную погоду можно услышать звуки. А в дождливую погоду бархан поет? Когда песок мокрый, бархан молчит. Прочитайте информацию о поющем бархане на странице 168. Расскажите одноклассникам, что вы узнали. Поющий бархан – огромная гора чистого желтого песка, который блестит на солнце. Длина бархана достигает 2 километров, ширина 500 метров, а высота 150 метров. Находится на территории Государственного народного парка Казахстана Алтын-Эмель. Песок начинает звучать, когда осыпается. Он слышен за несколько километров и похож на гул реактивного самолета. О поющем бархане сложено много преданий. Мы узнали, что поющие барханы находятся в Алтын-Эмеле. Итак, подведем итоги урока. Что я узнал на уроке? Если ты девочка, говоришь, что я узнала. Я узнал о поющем бархане. Я научился составлять словосочетания. На этом урок окончен. До свидания. Гүлназ Амантаева каналына қош келдің. Сабақтарымды пайдаланып, тек 5-ке оқы. Лайк басуды ұмытпа.